что, вот первая рыбалочка по весне. Сегодня март месяц. Подмосковье. Попробую сегодня катушечку новую свою. Удочка уже зарекомендовала себя. Джон Ку. Нормальный производитель Китая. Катушечка вот новенькая. Попробую сегодня на джиг, наверное, половить. Кстати, может получится какую-нибудь щучку поймать. Заброс. Попробуем такую железочку. Глубокой осенью на нее хорошо щучка. Не, я думаю, стоит ниже плотины пойти, потому что здесь воды очень мало, да и вода прозрачная, мелкая. Блесенки у меня есть, блесенки у меня много всяких есть. Такие воблерочки. Ну ладно, увидимся еще.